Как и обещал, снимаю видосик. Так, вот у нас вся система. Просто тупо перенес ее. Вот провода отсюда. Теперь мне ключ нафиг не нужен. Делается это все вот так. Зажигание. Вот оно, заработало все. Стартер. И старт-энджин. Работает как часики. Точно так же включается. Можно даже в разных порядках его включать-выключать. В принципе, я доволен.